Слава Ісусу Христу! Слава Добрий ранок, друзі! Добре Добре ранок. Ранок. Ми дуже радіємо, що Бог нам дозволяє бути разом з вами. Ми радімо. в ці дні ми вже готові святкувати Різдво Христове. Як ви бачите, ми на такому фоні в церкві І хотів вас всіх вітати з Різдвом Христовим. Христос народился, слави Его! Христос народился, слави моё. Христос народился, слави, слави Я хотел, чтобы вы вместе поблагодарили нашего Господа, что Он позволяет нам еще раз, еще раз, еще раз святковать э, дивное рождение, приход Мессии в этом мире. Отец, мы настолько благодарны за Господа. И Иисуса Христа. Мы настолько благодарны, что мы можем святковать. Мы настолько благодарны, что мы можем спевать. Мы можем прославлять Тебе, любящий Бог. И в эти святковые дни мы хотим вновь и вновь поблагодарить Тебя, Господь. Мы хотим, чтобы закончилась война в Украине. Чтобы во всех городах Украины люди могли святковать, прославлять и вместе радоваться перед Тобой за чудное рождение. Поэтому молимся, чтобы война закончилась. Молимся, аминь, чтобы аминь. в наших городах, в наших селах, все люди могли поклоняться Тебе. Помоги, Господь. Пусть поклонение будет в нашем сердце, чтобы мы были способны поклоняться Тебе в Духе и истине. Я это попросил, Отец, по имя Господа Иисуса Христа. Ахід! Ми... Заспіваємо, заспіваємо, разом заспіваємо. Ой у віприємі, весела новина радуйся, ой, радуйся, земле Божий. θ חרוτי О, радуйся землеси, народився, а вовки співаю, поспаду своєму радуся, огой, радуся, землеси, народися. народився. Христос народився. тебе, народився. Yeah. Yeah. Слава Иисусу! Друзья, мы родим, мы находимся в Харькове в Украине мы почти наказали и будем казать, что Харьков — это Украина, аминь, аминь. а Украина для Господа аминь. Иисуса Христа. Да. Мы будем стараться на протяжении недели, возможно, на протяжении двух недель все наши ранковые молитвы, они будут целенаправленные именно к к чудному празднику или свята, связанному с Рездвом Господа Иисуса Христа. буде старатися читати, і співати і Господа прославляти. Амінь. Да. І я прочитаю слово, це, це радісна вістка для нас, для всіх, бо наш народить Сина. І даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе свій народ від Його гріхів. Це ж усе сталося, щоб збулося Слово Господнє. Сказане через Пророка. Ось діва матиме в лоні, та народить Сина і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Слава Ісусу Христу! Слава. І оце слово, «з нами Бог, воно означає для мене, воно означає, що за це була заплачена ціна. Ну, з нами Бог. Бог з нами, Бог зі мною. Но за все була заплачена ціна. Слава Богу. Прийшов Папу. Божий Син на землю. Він не мав цього робити, але він прийшов, щоб врятувати нас, врятувати мене. І через його жертву, через хрестову Гофу, сьогодні ми кажемо: "З нами Бог". Христос народився. Славимо його. Амінь. Но мене от на сорко пратя надихає, друзів надихає, от саме вот це місце із писань, що Он спасет нас, вот меня надыхает, что Бог спасает нас через жертву Иисуса Христа, и после спасения то Он нас не оставляет. Вот для того, чтобы представляли, человек тонет, и тут его спасли, да. и бросили его. То есть Бог спасает, и после того, как спасает, Он остается с нами да. во все дни Аминь. до скончания века. И когда нам да. очень хорошо в жизни, Он с нами. И когда нам плохо... Он с нами. Да. Когда война, Он с нами. Да. Когда мы болеем, Он с нами. Да. Когда мы плачем, Он с нами. Он когда с нами. срак приходит, и мы в сраке, в панике, когда, ну, выбачи Белас, когда мы вот теряем всякую надежду, всякую упование Он продолжает оставаться с нами. Да. Вот да. это Его верность. Это меня надыхает. Я хочу, Максим Альбертович, чтобы ты помолился об этом, чтобы у нас всегда вот была вот эта вера, уверенность, что даже если мы перестаем чувствовать Бога, даже если мы где-то теряем веру, надежду, то чтобы мы вновь и вновь помнили, что Христос с нами. С нами Бог. Он так. не залишил нас. Друзья, Он не залишил Украину. Так. Даже если сейчас идет война возможно, кто-то из ребят с передовой, вы смотрите нас, и, и возможно, вы там на передовой устали, уже от этой войны, и мы все устали. Я вновь и вновь хочу ободрить вас, что с нами Бог. Аминь. Об этом мы хотим помолиться. Мы поклоняемся Тебе и благословляем, Благословь. Господи, Твое Святое Имя. О, мы так благодарны Тебе Бала за ты, то, Иисус. что Ты с нами. Ты а в нас, тупи. Ты за нас. Мы благодарим Тебя, Господи, о, за то, с... что мы можем Слава опираться Господи. не на свои чувства. О, мы можем не искать о, чудес и знамений. О, мы можем, Господи, постоянно переживать Твое присутствие. О, потому я, что ты, мой... ты это сказал. И а мы молим лап. Тебя сегодня, чтобы эта вера, Твое Слово, о, чтобы о, она в нас возрастала. Чтобы во всех наших, Господи, путях, событиях, испытаниях, печалях или радостях мы всегда знали, помнили, и, и, Господи, что ты с нами? Ты никогда не оставишь и не покинешь.